Сегодня мы на Львовщине по двум вопросам. Первый мы в э, первые дня работали в Самборе. И там подводили итоги эксперимента по работе новой системы, работе патрульных э, и в целом полиции э, в сельской местности и прилегающем городе. В целом успешном эксперименте. И второй наш пункт это сегодня здесь э, в Академии, где уже несколько дней обучаются курсанты, кандидаты в новую патрульную полицию. Главное, что я хочу сказать, к концу лета эти полицейские будут готовы. К концу лета они выйдут на улицы Львова, и то, что я хочу попросить львовян, помогите им, доверьте им, потому что без вашей доверия ничего не получится. Это ключевой и важный фактор. Это будут чистые, квалифицированные ребята, которые будут готовы нести службу по-честному. И все, чего и будет им не хватать, это только вашего доверия. Они могут ошибаться, они могут что-то делать не то, но это пройдет. Главное, чтобы вы им доверяли, и главное, что они будут работать на вас. Потому что вместо карате крышевать. крышевать у нас новый слоган «Служить и защищать». Это слоган, но это смысл. Мы сегодня приняли ряд решений, выделили деньги для Самберского района, для того, чтобы присоединить к этому эксперименту целый куст, еще четыре района вокруг. Мы сегодня посмотрим, встретимся с каждой группой из наших новых полицейских, которые будут набираться для того, чтобы проговорить с ними ключевые вопросы на уровне философии, а не на уровне конкретных дисциплин, потому что здесь преподаватели очень квалифицированные им покажут. И будем работать регулярно до тех пор, пока ребята не выйдут на должный уровень. Мы обеспечим Львовское управление патрульной полиции новым автотранспортом, соответствующей техникой, видеоглазом, рациями новыми, формой и так дальше, так дальше. То есть это будет полностью экипированная прекрасная новая молодая полиция. Хорошо. И это будет только первый шаг, потому что за патрульной полицией пойдут другое. Пойдут участковые, пойдет криминальная полиция, пойдет корпус оперативной раптовой ДИИ, спецназ единый государственный. И э, так шаг за шагом мы выстроим нашу реформу. Эка Михайловна. Я бы добавила короткую информацию как объявление. Возможно, мы слышали. Мы продлили время принятия заявок, в патрульную полицию города Львова до 7 августа. Почему? Потому что после того, как ребята вышли на улицах Киева, интерес вырос в разы. И мы получали сотнями писем и просьб дать им возможность поучаствовать в конкурсе в городах, где это еще возможно. Так что с удовольствием, конечно же, даем эту возможность всем, кому интересно. И... Просим вас, работайте вместе с нами. И еще одно, что я хотела бы подчеркнуть, в добавлении того, что министр сказал, многие, возможно, считают, что этих ребят мотивировала хорошая зарплата. Я всегда стараюсь объяснить, что борьба с коррупцией или повышение эффективности работы полиции ⁇ это комплексная проблема и нужен комплексный подход. Зарплата, конечно же, важна, но поверьте мне. Когда начинаешь работать на улице, зарплата становится второстепенной. Гораздо важнее эмоциональная мотивация, чем материальная мотивация. Конечно же, материальное обеспечение базовое должна быть. Я, конечно, не наивна, я понимаю это. Но позитивный эмоциональный заряд каждодневный вот это, что дает ребятам силу каждый день, каждый день и каждую ночь в новую смену пытаться сделать еще одно доброе дело, услужить еще одному человеку, показать еще больше, что они могут. И я уверена, что во Львове у нас будет замечательная ситуация, потому что этот город всегда отличался своим активизмом. И это как раз дух, который нужен такому большому проекту изменений. Так что удачи вам и увидимся скоро. Несколько слов, думаю, было бы уместно, чтобы сказали ребята каждый. И потом я отвечу вы на ваши вопросы. Давайте. Ну, хотелось бы сказать прежде всего, что самое главное – это поддержка людей в нашей работе. Потому что как бы мы ни учились, как бы мы хорошо не занимались и все знали, но всегда нужно, чтобы была поддержка. Поэтому мы просим, чтобы все люди в любом городе всегда помогали полицейским. Ну, в Киеве очень хороший опыт, в принципе, очень мало, когда не идут люди на сотрудничество, но хотелось бы, чтобы еще больше люди помогали нам, потому что мы пришли помогать им и надеемся на их понимание и взаимопомощь. Витки, вы скажите, скажите, будь ласка. Я с Киева. Украинская молва. Куксанка Кристина. Куксанка. Куксанка Кристина, так. Я також хотів би додати, як сказала, Ми, нам я так би хотів додати, як сказала яка зголазавже, що матеріальна частина нашої професії це зовсім не головне. Тому що коли ви вперше виходите на вулицю, коли ви робите перший, першу добру справу, приїжджаєте на перший свій виклик, і коли ви бачите віддачу людей. Як вони просто здивовані, тому що ви просто можете вічливо з ними розмовляти, що ви просто дійсно хочете їм допомогти. Коли вашу машину починають на вулицях просто зупиняти люди сказати, що там десь хтось лежить, може йому погано. Раніше такого не було, зараз у нас дуже великі довіри. І я вважаю, що ми зробимо все найкращим чином, щоб цей кредит виправдати. Мене звати Роман, затірка Роман. Я з міста Києва. Чи є питання? І у нас що коли ребята вийшли на вулицю, у нас. объем обращений в милицию вырос в 4 раза. Это демонстрация доверия, но это уже и ответственность. Подвести нельзя, когда люди поверили. У нас в Хмельницком во время эксперимента в 5 раз выросло количество обращений. В Самбаре в полтора раза. То есть люди, когда видят, что есть реальная полиция, милиция на улицах, появляется доверие, уходят нерегистрированные преступления. Это тоже новый вызов, который мы получили. И на него есть ответы. Вот это кропотливая работа шаг за шагом. Если есть ваши вопросы. возможно, мы получаем замечание, что при победе парк... проснулся Киев, проснулись люди, не только полицейские, да, даже которые говорят, ну посмотрим, я не знаю, сейчас форма, это важно, не важно. Эпизод, но это эпизод, который Это главный эпизод, да, Нельзя это... не оправдать, и мы идем дальше. Потом будут участковые полицейские. Потом будет криминальные. Начать эту работу, почувствовать себя такими же важными, как и они. Скажешь, что в Львове в в Okay. Mm -hmm. mm -hmm. Если вы сможете остаться такими же красивыми, наивными. Слава Украине! слава! Так. Товарищи полицейские, подойдите, пожалуйста. Они вот так вот зашли в тенек, стали там в свободном порядке. 对<会>，我懂。